Здравствуйте, друзья! Хочу предложить вам очередной ролик об одной из наших недавних работ. На этот раз он будет выполнен в несколько необычном формате. Понятно, что в сети имеется множество интересных и не очень видео с подробными описаниями различных печных и каминных конструкций. Они наполнены массой терминов, технических характеристик, цифр, зачастую понятных только специалистам, профессионально работающим в нашей сфере. Простому же человеку, покупателю, заказчику, пользователю иногда гораздо важнее и интереснее просто послушать обладателя конкретной понравившейся ему печи или камина, который простым человеческим языком расскажет, что ему нравится, почему и какие есть недостатки. Эту печь, она называется «Викинг», и ее описание есть у нас на сайте. Мы построили летом этого 2016 года. А в сентябре позвонил заказчик и попросил приехать и устранить возникшую небольшую протечку в районе дымохода, появившуюся после недели проливных дождей. Наши печники съездили на этот объект, устранили проблему, а заодно побеседовали с заказчиком и сняли видео, которое вы смотрите. Итак, в беседе участвуют наш заказчик и обладатель печи камина из талькомагнезита Андрей и его супруга Нина, а также наши печники Алексей Градусов и Александр Шульженко. Я же с вами прощаюсь. Приятного просмотра. Джонни, сделай монтаж. Звук пишешь? Да. Ну вот. Она сейчас сколько будет разгораться? Ну, не 30 минут. Не очень долго, зато потом... Ох-охо. Даже там все светится. Ага. Сюда пошло и вот так. Вот, хорошо, вот эти плиты как? Это уже когда все равномерно прогревается. Вот часа через 3 она уже вся доходит. Но первые, здесь вот этот ряд, вот эти вот первые плиты, за ним вот эти, а потом растекаются уже везде. Я понял. Ну, через 4 часа она вся горячая. А вот насколько вот эти плиты через 4 часа теплее, чем остальные? Или они... Два. Да мы уже Всё-таки. спать в это время ложимся. Но потом, вот когда, скажем, с 300 градусов упадет на 200, она равномерная вся. Угу. За исключением вот кусочка верха, ну и низа самого. Ну, это, да, это так и сделано. Она даже когда тогда у нас в одну пошла, Да, я помню. она потом все равно вся прогрелась равномерно. Да, по-любому. Тепло потом передалось. Вытяжка же закрыта. Да, я помню. Ну, слушайте, а стекло, ну, зеркало большое, вот вы прочитали или нет? Он сегодня специально. Ой, я взял одну салфеточку Да. и просто прошел, там на ней ничего не Вот было. это вообще практически не коптится. Ага. Хлебная, Ну, она, хлебная, это конечно, понятно. коптится. Ну нет, Но очень красиво, когда вот эти вот языки туда вот в хлеб. если сейчас заложить полную протопку, я даже не знаю, что будет, что здесь огонь, что в хлебной камере огонь, отгорит все, она будет белая вся внутри. Ну да, 2 закладки тогда положили один раз. Получается очень круто. Очень и красиво. Короче, эффект И космический. она действительно вся внутри. Ну, то есть, все-таки имеет смысл такие большие порталы, да? Конечно, печка должна быть нормальной. Ну, я имею в виду, что это же не Да. стандартная все-таки. Сейчас она загорится вся, и через 10 минут, как отгружу, Микроклимат, ну, внутри дома он тоже выравнивается. конечно. Тепло очень приятное по сравнению вот с той печкой, когда там ее стопишь. С той просто печкой дышать и с не электрической печкой, допустим, А, да? с С электрической металлической печкой печкой. вообще. Ну, я просто... Даже вот отопление, уже другой воздух совсем. Мгм. У нас тут целая война. И вот видишь, оно потихоньку, ну, Да? Все уже начало все больше и больше, да? но если бы сейчас снизу зажечь, сейчас просто было бы, ну, Но она пыкнула бы сразу, быстрее. она быстрее разгорелась, конечно. Просто, ну, был бы эффект, через 20 минут горело бы все бы тут гудело. Да, она еще так погуживает, когда сильно. Ну, то есть задача же не быстро спалить, правильно? А задача с тем, Нагреть. чтобы нагреть. Конечно. Ну, видно, что уже начинает. Обращали внимание, вот эти вот наши прогарчики, которые сделаны вот там по бокам, они как бы
Ну, вот, это же сделано для того, чтобы верхние языки пламени догорали, туда воздух попадал. Какой-то эффект есть видимый или нет? Ну, я даже не присматривался. Есть эффект, что когда огонь, вот сейчас все загорится, он будет аж в карманы уходить, туда заворачивать. В бока пойдет. Очень красиво. Я помню, у вас было такое ощущение, что непонятно, то ли нравится, то ли не нравится. Да, я ко всему привыкаю. Я не могу так сразу прям, я влюбилась. Нравится, Нет, такого нравится. не На было. фотографию сразу понравилось. Ну, хорошо, если оставить за скобками, ну, там, эстетику, внешний вид и так далее, с точки зрения функционала, дом греется? Но он нагреет весь дом, 2 этажа, одной протопкой. Вот, если будет на улице, я так понимаю, мороз, Да. то протопить вот этот один из пепелек, то хватит до утра по-любому. А если ты 2 раза протопишь, я не знаю, ну сейчас на сутки хватает. То есть вот того, что сейчас находится внутри, это, в принципе, на сутки так вот, ну, плюс-минус. Не так вот, следующим вечером она еще будет теплая, даже такая приличная. Так это следующим вечером. А что тут дров? Да были бы березовые дрова здесь же, осиновые, не такие жаркие. Поэтому я вот только не знаю, вот поддув в хлебной камере не такая уж и дешевая, потому что это стоит того. Специалисты хорошие, материалы хорошие, печка шикарная, что еще. Швы мы не протирали. А, кстати, мы все... Поняли, что для швов надо время. Да, для швов нужно время, и они сами превращаются в такие в невидимые, то есть они сами клей становятся белым. Я просто в шоке, почему, когда вот эти швы увидела, потому что когда я первый раз увидела, Они были черные. я увидела картинки, и я увидела швы там такие, Вот смотри, как огонь закручивается вообще теперь, видишь? ну, широкенькие такие. Смотри, И я смотри. думаю, блин, ну вот В хлебной камере как швы, крутится. И тут прихожу, и нет таких швов. их нет. Как хорошо! Вот это подпиво было, видишь как? В хлебной камере аж на завихрении стоят. Там у вас немножко по-другому работает, да? Мы переделываем. Ну, не немножко. Понял. Она немножко по-другому работает. Да. Как говорят, век живи, век учись. Так и у нас на работе. 2 одинаковых агрегата, одинаково никогда не отремонтируешь. Я сейчас ударю. Потом ударишь, когда все уйдут. Что мешаю? Уже начинает, да, съедать плохо? Уже. Мне кажется, надо как-то ее приглушить. Да. Она что-то начала выпендриваться, по-моему. Ну, так приехали хозяева, ё-моё. Вот так вот хотя бы. И здесь. Когда она сегодня прям вообще... Так ветер на улице Ветер сильный. сильный. А, ветер же точно. Только из-за этого. А вот так вот, как ты прикрыл, может стекло почернеть? А, понял. Да, не будет поддува. Я понял, да. То есть тут лучше приоткрытым. Уже замечали, да, что если закрыть вот это, то будет... Знаешь, откуда поддувы некоторые получаются? Вот где у вас стекло вы вставляли, и там вот такие вот подкладочки всякие, огнеупорные. И отсюда обязательно вот подкоптиться чуть-чуть. Вот именно в этих местах. Видимо, температурный режим несколько другой там. Ну и без них никак. То есть их Я бы просто- не сказал, что что-то сильно меняется. Все, вот они сейчас полностью загорелись, все дрова. Поэтому горит все. Земля и небо, короче. Ну, короче, получается, это не только печка, а что-то еще типа буржуйки, жар невыносимый. Горит просто супер. После одной протопочки, даже не особо большой, еще градусов 80 будет часам к 7 вечера следующего дня. То есть больше суток. Да, комната 40 метров, вот эта вся. Плюс еще 3 комнаты метров по 12, по 14. Ну, второй этаж еще, да? Очень тепло, и второму этажу хватает. Так это одна затопка. 2 пока не рискуем затапливать, потому что градусник и так зашкаливает слишком. Получилось просто идеально. Ну, вот, Хорошо. вот ваши ожидания с результатом, который получился.
В смысле, Стоит того. Деньги потрачены не зря. Это самое главное. 10 из 10. Просто круто, просто круто. Отлично. Ну, то есть порекомендуйте, да, допустим, людям, которые... Вообще, кто живет в деревнях, где света нет и так далее, это обязательно надо так делать. А сам вот талькомагнезит как камень, как отделочный камень, В как нож. восторге все, кто заходит. Камень красивый, теплый, просто круто. Очень круто. Ну все, спасибо.